Привет, брат! Тишина. Ну, стал. Слушаю тебя. Привет, брат!
Доброго пути, сынок.
Если что еще понадобится, заходи. Привет. Привет, брат.
Теперь бандиты меня зас... Ну, привет! Слушаю тебя! Ну, привет! Получит, так сразу хрен знает, какая из него цаца становится. Все остальные дерьмо, блин, и не работает. Что скажешь, брат? Ну рассказывай, я весь внимание. В общем, выкладывай. Здоров. Извини, если не сильно помог.
глотки открыли. Чувак, мир! Ствол спрячь, а что ты такой воинственный? Ствол спрячь, ага. В общем, выкладывай. Ну рассказывай, я весь внимание. Наша служба и опасная, и трудная, и на первый взгляд как будто не видна, на второй как будто тоже не видна. Даже не видна. Рассказывай, сколько людей в вашем штурмовом отряде? Тот такой... Пошли вы, подонки! Ничего не В общем, выкладывай! Что скажешь, брат? Да ты подумай как следует. Мы ж не просто так, мы ж по-честному. За каждого вашего тебе травы на косяк отсыпем. А тут еще пуще ругается. За кого вы меня держите? Да чтобы это я, весь наш отряд, за каких-то 12 косяков запродал!
Чего расскажешь, хорош? Ну, здорово. Да, значит, подваливает один мужик к сталкеру и говорит: эй, друг, а достай-ка мне щенка псевдособаки. Сталкер ему: ты сдурел, что ли? Время дорого. Рассказывай. Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды друга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Оружие спрячь. Защити мир от зоны. Вступи в долг. Ну, привет! Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. Пожрать бы чего. Все, музыкальная пауза. Защитить мир от растущей зоны. Привет, брат. Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью, идущей на помощь мирным гражданам. Ну, привет, планеты. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты. Ну что? Не остановят долг победоносной поступью. Внимание, анекдот. Привезли как-то одного из щенов в зону показать что да как. Некоторые вещи его удивили, некоторые возмутили, а некоторые вещи у него украли. А такое слышали? Два свободоса, значит, сидят и размышляют. А Юн говорит: по-моему, нужно хорошенько напиться, чтобы принять какое-то важное решение. А другой ему: а по-моему, чтобы напиться, никакого решения принимать не нужно. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. Свободные сталкеры. Привезли как-то одного из щенов в зону показать что да как. Некоторые вещи его удивили, некоторые возмутили, а некоторые вещи у него украли. Сталкер, защити мир от зоны. Ну, значит... Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Смертельные аномалии, опасные мутанты... Внимание, анекдот! Привезли как-то одного из щенов в зону показать что да как. Некоторые вещи его удивили, некоторые возмутили, а некоторые вещи у него украли. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны.
со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность защитить мир от растущей зоны. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Как бы я солдат этих кошек. Слушаю тебя! Ну, удачной работы, сталкер. А что вообще? Привет, класс! Класс! Анекдот. Свободовцы покурили. Один другому говорит. Такую тему слышал. Дрова в два раза жизни мешает. Ну, это как? Ну вот тебе сколько лет? Ну, типа 25. Ну вот. А без травы уже полсотни было. Защитить мир от заразы зоны. Наша общая цель и задача. Сталкер, защити мир от зоны. Вступи в долг. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Ветераны Чернобыля, вступайте в ряды долга. На нас лежит огромная ответственность. Защитить мир от растущей зоны. Смертельные аномалии, опасные мутанты, анархисты и бандиты не остановят долг победоносной поступью идущей на помощь мирным гражданам всей планеты. Свободные сталкеры, ветераны и охотники, вливайтесь в ряды. Оружие за спину. Балуй! Оружие спрячь!